Вот уже стемнело, мы решили завести костер. Еле разожгли, правда? Ну, было нелегко, скажем так. Успели намокнуть веточки. И я, короче, затопила. И ждем. Толя уже поймал одну рыбку маленькую, плотвичку. Что-то ищет. Поделить рыбку хочет. Все. Всем, чтобы досталось. Что ты тут колдуешь? Да нет, ты резал этот качан. А, это качан, зерно. Ну, чтобы можно было насаживать на крючок. Куда ты? Просто так кидаешь? А что ты? Рыбы будут обклевывать ее. Как шахтер. Только лампочка видна. Ничего не видно больше. Ну, вот так. Костерок у нас и тепло, и светло. От волков. Волки не нападут. Откуда здесь волки? Ну, Двуногий. я так, я знаю просто действие костра.